На репетицию в Казань приехала из Германии известная оперная певица Симона Кермес. Уже завтра королева барокко, как ее титуловали за рубежом, вместе с Государственным симфоническим оркестром республики под управлением Александра Сладковского выступит на московской сцене. Программу артисты сравнивают с путешествием по музыкальному миру. Это арии и увертюры из опер Генделя, Бернстайна, Россини, а также современные джазовые композиции. Пообщаться с оперной дивой удалось Елизавете Саляховой. Симону Кермес оркестр встречает как родную, и сама оперная певица напоминает: «Ну вот я и дома». Дружеские отношения в коллективе сложились еще в августе 2014-го. Тогда на фестивале «Казанская осень» певица из Германии солировала для Государственного симфонического оркестра республики под управлением Александра Сладковского. Для меня Симона выдающаяся, совершенно уникальная певица, которая сделала бешеную совершенно карьеру на Западе. Абсолютная раскрепощенность и темпераментность немецкой певицы проявляется и на сцене. Обладательница высокого и подвижного голоса, уникального в своем роде, с легкостью исполняет самые сложные партии музыки барокко. Не зря за рубежом ее называют королевой барокко. Главное во время исполнения быть свободным и не думать о том, как исполнить каждую ноту, каждый пассаж. Потому что как только ты вникаешь в эти подробности, ты сразу теряешь в стиле, теряешь в том наслаждении, ради которого ты эту музыку поешь. На репетиции видно, дирижер, оркестр и солистка понимают друг друга с полувзгляда. Сегодняшний прогон – единственная возможность, как следует подготовиться к завтрашнему концерту в Москве на одной из лучших сцен России. В программе арии и увертюры Генделя, Бродски, Россини, Доницетти, Верди. В исполнении Симоны Кермес классические композиции приобретают энергию рок-музыки. К слову, певица увлекается этим направлением и даже часто посещает концерты Nightwish и Рамштайн. Мы не знаем, как это было 150 лет назад, но у меня такое ощущение, что тогда тоже были суперзвезды, которые это исполняли и эмоционально, и ритмически заводили. Это должно быть перенесено из того времени в наше. Она считается одной из самых высокооплачиваемых звезд мировой сцены. Одно из последних достижений – победа в номинации «Опера. Лучшая женская роль» Российской национальной театральной премии «Золотая маска». Музыканты надеются, что сотрудничество королевы барокко и виртуозов маэстро Сладковского будет не последним. Елизавета Саляхова, Петр Шамбазов, столица.